День добрый, вы панство. Маю в ремонте вот такого замечательного ланоса. Значит, быта правая сторона была, но ну, я там уже поменял лонжерон с брызговиком. Сейчас вот сегодня накинул капотик. И, в общем, покажу вам, что получается. Сейчас протушу светло, чтобы было видно. Так, смотрите, кому потребны сварочные, рихтовочные работы, звертайтесь. В место Днепро, это место Днепро, телефон 066 91 31 408. Значит, девица, Выставлю я капот по, по центру лазерным уровнем. получается центр капота Вот, он пришел туда. И это там у нас по углам выставлено четенько. Дальше он по меточке пришел в лазерь. Вот. Все. Капот стоит четко по, по центру на своем месте. В общем, как и потребно. Тут тоже у нас получается центр. 39. И там 69 с копейками. 69 и 5 здесь. Да. В общем, стоит четко по по уровню. Значит, что показываю? Вот тут трохи видно. Капотик уверх задрать, не надо его посадиться по старому крылу. Крыло у нас не менялось, ничего не делалось. Трошки его надо посадить вверх, ну и может крыло придется подзадрать. Это, в общем, подивимось. Как-то так вот выглядит этот теперь замасик замечательный. Тут у нас тоже, если нам забрать. О! Зазорчик чудненький будет. А тут трошки пограемся. Зазорчиком единственное, что опять кончик тоже кричить трохи. Удать при ударе пить задрало. Надо будет миллиметра на два, на три просадить капот. Ну, сейчас, так скажем, сниму те крыло, поставлю переднюю панель на замок, чтобы оно уже все было закрывалось, все четенько стояло. Ну, а тогда начну уже обваривать, потому что еще не обварено все, все пока только на прихватках. Пока только на прихватках. Значит, подписываемся на канал, пишем комменты, лайки. Всем пока.